Я сегодня встал, все было хорошо, и я пошел радостный в школу. Я встала сегодня где-то рано, скажи. Рано. Мама мне разбудила. Для 40 юных жителей города Костерева утро 1 сентября началось с радостных забот. Они стали первоклассниками Костеревской средней школы номер 2. Волнуются и родители. В нашей семье очень великое событие. Сын идет в 1 класс. Совсем недавно я когда-то учился, но теперь вот он будет получать знания в этой школе. Очень важные события. Наконец-то мы идем в школу. Долго очень ждали этого, очень волновались, собирались. Вот вроде бы сама недавно закончила школу, а теперь веду вот дочку. Для учителей День знаний тоже особый повод для радости и тревог. Раз 40 лет отработал, 40-й по счету День сентября. Радостные чувства, приятно видеть всех детей, потому что они отдохнувшие, приходят уже с желанием, с большим учиться. Рады их видеть всегда здоровыми, благополучными. И, в общем-то, всегда ждем встречи 1 сентября. И вот торжественная линейка, встреча с друзьями, напутствие директора и почетных гостей. Прочитали стихи первоклашки, напутствовали их 11-классники, прозвучали поздравления для учеников начального и среднего звена. И вот, наконец, звучит он, первый школьный звонок этого учебного года. Ученики спешат за парты на свой первый урок. Эта школа воспитала не одно поколение талантливых, выдающихся, замечательных людей. И когда-то они, так же, как и сегодняшние первоклашки, впервые переступили порог родной школы. У меня есть замечательная традиция ежегодно на 1 сентября быть в своей родной школе. Костеревская 2-я школа, потому что сегодня в 1 класс пошел мой сын. И он пошел к учительнице, которая была и моим первым учителем. И это вдвойне, наверное, волнительнее и в то же время очень приятно осознавать и знать, что мой ребенок попадет в руки, безусловно, хорошего педагога, потому что профессия педагога, она самая благородная. И благородная, потому что труд учителя – это источник знаний. И все учителя дают, наверное, максимум того, что могут дать детям, для того, чтобы наши дети развивались, для того, чтобы были патриотами своей страны и любили свою малую родину. Всего за школьные парты 1 сентября отправились 684 первоклассника. С Днем знаний! В добрый путь!